П'ятий Володимир Єзерський, капітан команди, четвертий Максим Ковальов, шостий Микита Каменюка, Головець, дев'ятий Денис Кожанов, 44-й Артем Федецький. Така Карпат. Ну, Заважатиме сьогодні безумовно сніг командам. Все ж таки, ну, знов-таки футбол, він явно зимовий у нас. знали, що так, номінально наступила. И первый небезопасный момент. команды, которые и Днепр, Днепропетровский, с которыми играли луганчане и металлизм. Заря, ну, мало Чого готова, тому що навіть готувалася до цього матчу ланська команда цей тиждень у Донецьку. І були навіть чутки, що і цей поєдинок відбудеться в Донецьку. Але якраз ну, ми і говоримо про развитті інфраструктури, видимо, не вистачає точки зору тренерського корпусу. Ну подумайся, ну вже от... острий момент, який, в ігри не було, не получилось передачи. Відчувається явно, Я хочу сказати, і не з отрицательної, а з положительної сторони. Петр Петрович Демінський, Вот острый момент. Прекрасный момент. И захисник Максим Ковалев. Да. Он, видите, как... Вот если бы вот... Ай-яй-яй, какая ошибка в центральной зоне. Кожанов в центр играет. Кополовец у штрафного майданчика пробывает с левой. Ну, мне кажется, это был первый такой более-менее реальный момент для взятия ворот. Потому что Заря сама его створила для себя. Ну, я не знаю, как вам, Андрей, мне очень нравится сейчас пока. Ну и опять, наверное, во фланг. Нет? Нет в центральной зоне. Ну, как по волейбольному. Не, не, их погода. Ах, Прекрасный оператор. пас на в центр. Ну, я думаю, что... что... Не было порушение там. Сейчас посмотрим. Был рядом сейчас впечатление. Э... Так, смотрим дальше. Ну, был в контакт. Тут будет какой контакт. Видите? сегодня нет никаких проблем. Они играют и на равных, и обыгрывают, и Вот острый момент не получился удар. Голодюк пас, віддав. да. Да, да, и обыгрывает, и хорошо смотрится на белом. Скоба пробывая. На технику. Вот это уже совсем другой уровень для молодежи. Для роста зорі. При том, что універсал. А Ошибка Ну, дивимося. Удар. дуже небезпечний Удар Кожанова. И Богдан Шустря то команду. Богдан Шуст, якому 4 числа виповнилося 24 роки. Ну для вратаря это будем говорить еще совсем юношеский возраст, поэтому... этих двух команд, которые сегодня... ай яй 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 Ну чисто. Все чисто. Ну, Все чисто. Не успел. Не успел. Наша зустричь. Так она и наближается до перерыва. Вот момент вже. Батиста. Не на удар. Вот Кудобьяк пробивает поворот и призначает пенальти Даньковский. Влучає м'яч в руки. Зарі. Зараз подивимося саме кому. І Даньковський призначає 11-метровий удар. Удар і забиває. 1 0 Шіпко Відкриває рахунок в нашому матчі. Не вгадав напрямок. Богдан. Надо реагировати, ну до удара. Упав совершенно протиположний угол, освободив всі ворота. Нужно, на мой взгляд, все-таки, это моя позиция, нужно для них счета. Uh, уже досвит okay. есть, да, в новом туре. Да, мы знаем, что 2-2, да, правильно вы сказали. Двенчевик играл с С новым руководством, новая команда. И вышел. 10-й Игорь Чайковский, 3-й Алексей Полянский, 33-й Максим Билый, 27-й Тарас Лазарович. Острый момент, сейчас смотрим острый момент извините, Андрей, да, сейчас могли, могли, забить Карпаты второй мяч. Смотрите, как Батиста разобрался, вошел в штрафную и отдал прям ногу, но концовки не получилось. Острый, очень острый момент. Но тут, видите, вот из этого... Головный тренер близких Карпат. Ну, і ще раз нагадаємо, що Сергій Даньковський из Києва обслуговує сьогоднішню гру. Багато що залежить від перших хвилин по перерві. і дуже активно. Якщо Луганчані сравняет, то я думаю, що нас ждет дуже цікава концовка. Знову голодюк робить цей навис. Ну, а посмотрите, підбори все за Карпатами. Пока. І плюс Карпати чудово функціонально, про то и функционально. Ну, и в тактичному плані вони більше реалізують за счет сыгранности. может это сделать новая формирующаяся команда «Зари». Что-то такое законодательно уже. Ух ты! Что тут? Зафиксовано цей гол? Сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Федецкий? Зафиксовано гол Федецкого. И рахунок матча стоит 2-0. Вот цены неспудивные но снова так и на в обороне. Опять простой элемент стандартный. Вот как раз это и говорит только о том, что вот я буквально минуту назад говорил, что еще нет целостного образа. Вот здесь психологическое иноприметие потеряли совсем игрока. Он один оказался. Андрей Ткачук, Ярослав Бартынюк, Сергей Занев, Тарас Кутривский. Вот момент. Вот Ай-яй-яй-яй-яй, яй Прекрасно. Знаете, какая прекрасная передача. Ну, видите, в зону вратаря был удар. Если... Ну, передача, ну, просто блеск. Несмотря на то, что мы О, говорим. Зори в этом матче забытый. И одразу ответ Карпат. Подача Худобьяк. Злету сбиты, не, не став. И... Я считаю, что он играл головой, не получилось. Но... Ну, по посчастливо. Ну, это здесь что? Лазарович первый на мяч, снова Тлумок. Не хватило, мне кажется. Я... Вот ничего не фиксируется. Вот видите, надо было не бить, он бил. Вот убирать сюда ну, дальше, слева вот, или вправо. Может, вот острый выпад опять Карпат. Кожанов. Подача. Под контролем Шуста проходит. Климатических условий. Ну так, и плюс лишь другой матч. После замовой перерыва для обоих О, команд. Ох, какая ошибка. Какая ошибка. Ну, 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 но, ну, как, шоу шоу как, как не распорядительно. Может, будет майдан, от... Кожанов. Передачи, или будет ему вид даты, на... Успели вернуться, успели. 21-речного нападника выпускать Анатолий Чанцев. Потом острая передача Группе вы говорили то, что это представители молодежной команды. ой яй какая ошибка в центральной зоне? Кто, это ошибся? Кто это ошибся? Ну помылка, такая... Менее... ну такая. Ну я думаю. эпизод. Да эпизод. На простые эпизоды для рефери, И снова вот, может, духом... Я так, может считаю, что это такой модельный, ох острый какой прострел. Пришествие полянского в футболе, безусловно. И Селюк, который сейчас находится, но ну, не в лучшем. Подача. Ну, в этот раз не совсем не вышло, удачно, не да. Кажанов не совсем удачно подал. Но ну, вот видите, опять подбор у Карпат это. Батиста. Ну, батиста затормозил. Затормозил это уже. Но вышла передача. В этих игроках там Германия, Голландия, Бельгия. О, ну, что-то будет. Удар все ж таки. Проходит удар. А, я, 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 я. Какой, какой момент интересный. Ну, Лазарович пробовал. Из... Если попал бы, вот если бы слева и бил бы, тогда, ну, совсем коснуться даже, по-моему, перевод мяча в штрафную. Лазарович, удар, взлету. Тлумок перед собой бывая и... Поруч изменичим Дразу Милошевичу. Минутам заряд достойно е, хотя бы забить мяч престижу. В правильному направлении йде робота. Я имею в виду Луганську зеркаль. Ну а Карпати мы уже с вами отмечали. Вот. Контратака Карпат. Кожанов. Гурулі вже у штрафному майданчику. Кожанов. Не віддав одразу на Гурули. Прострілює! Небезпечно прострілює! Заважає Єзерський проробити. Якщо розбирати цей епізод... А от зараз, наоборот, потрібно було постаратися подсекнуть на дальні. Другу історію перемоги Карпати здобувають в Луганській, в історію елітного ну, дивізіону українського футболу. І з рахунком цього разу 2-0. У 2007 році, нагадаю, з рахунком 1-0, завдяки Голубакіста виграв Карпати. Сьогодні відзначалися ущіпки із пенальти і із гри. На все добре. Спасибо, Андрій. Всего доброго. До следующих встреч в ефірі.